Привет, народ, с вами Алекс Криспин, и сегодня рубрика «Распакуй». Пришла такая интересная штука. Ножик у меня не прям офигенно заточен, но... Итак, вот оно. Это коннектор типа 510 для электронных сигарет. Сейчас посмотрю. Я его заказал для возможного создания своего мода в дальнейшем. Что мы имеем? Подпружиненный пин, важная вещь. Довольно серьезного он размера, должен хорошо держать нагрузки. Ссылка будет, разумеется, в описании. На 510-ю дрипку садится идеально. Ну, сами видите. Собственно, стоил он где-то 150, что ли, рублей. Шел, о, боже мой, шел примерно 2-3 недели, не помню уже. Ну, разве что только прозвонить могу попробовать. Мультиметр у меня, прямо скажем, дохлый. Пострадал в неравной борьбе с 220 вольтами, так что звук, возможно, будет жуткий. Видите? КЗ нету. Трещит как бешеный. О, боже. Кажется, все. Сейчас попробую накрутить дрипку. Ну, на вид мощная штука. Дойдет, походу, для разных модов. Вот эта штука крутится. Так, ладно. Да, прекрасно работает. Надеюсь, вы этого не слышали. Вот такой вот вполне неплохой коннектор. Довольно большой. Если интересны размеры, то смотрите сами. Вот так примерно. Сейчас попробую разобрать. Нет. В общем, все просто. Да, пин точно подпружинен, вот он, видите. Там просто пружинка. По идее, должен выдерживать вполне приличные токи. Если буду таки собирать свой мод, то, естественно, расскажу. В общем, с вами был Криспин. Вот такие вот штуки. Ссылка будет в описании. Подписывайтесь, ставьте лайк, комментируйте, если есть что сказать, не стесняйтесь. Если хотите что-то предложить, предлагайте. В плане электронных сигарет, да и не только. Если у вас идеи для развития канала, тоже предлагайте. Смотрите другие мои видео. Ну и всем пока, хорошего дня.